под Дебальцево. Подъехали, мы первые, мы оказались уже как не комендатура, первые там заняли, потому что там был обрез, просто был обрез. Там никого не было, и укропы уже бегали туда. Они на БМП гоняли. Заходили в село, выходили, даже в магазин ходили, оказывается, там местные рассказывали. И тут мы приехали, нас приехало туда 28 человек, 28 панфиловцев на 2 КАМАЗах. Toyota Corolla у нас была, машина такая, комбат, со Славянска. В школу у нас один из местных ополченцев, он тоже потом впоследствии стал командиром роты у нас. В школу зашли мы, а в школу, когда зашли, нас поселили в тот спортивный зал. Дальше по классам они покрашены, там учителя готовятся как бы. Это был уже июль месяц, уже где-то, по-моему, 27 июля, если я не ошибаюсь, мы туда зашли. И туда не ходили по классам, там закрыто. Заведующая бегала, она там живет рядом, такая женщина боевая, там вечно с ней ругались. Ну ладно, школа, мы в спортзале и столовая. Там же кормили, уже начали готовить. Первое, второе, до этого ели сухпаи. Первый раз в жизни увидел этот сухпай, до этого я как-то не встречался с ним. И тоже интересно было, открываем, хапанули мы тогда первый сухпай сразу, второй я съел, и через час-два побежали по кустам, потому что они или на жаре были просрочены, или что, короче, неважно. Начали занимать позиции, узнавать там, какие поселки впереди нас. А Дебальцево было видно хорошо, залазили на 3-й этаж, прямо видно были дома. Вдалеке, видно, Дебальцево прямо визуально было видно хорошо, что если они от нас находились где-то около 8 километров. Потому что определили, миномет 120-ка не мог до нас долетать, он на окраине поселка бил только, а именно где мы находимся, не получалось никак. Может, даже и больше там было. И они что начали делать? Они начали подъезжать газелькой своей, там впереди есть поселок Конокрадовка, и они вот этой тентованной газелькой, внутри миномет Василек стоял, потому что они делали 5 этих залпов и уходили. И они так несколько раз подъезжали, заезжали в это село, которое находится ближе к нам, и обстреливали нас. Не попадая нам, били по поселку, потому что они на тот момент не знали, где мы находимся. Местное население прибежало, он тоже там так и так что-то делать и решать, потому что вы заехали и начались обстрелы. Как бы нас начали обвинять в этом, что комбат говорит, давайте там группу и делаем засаду. Именно в тех местах, где они там 2 раза появлялись. И пацаны поехали туда. И попались. Нашли эту газельку, которая выехала. Она не успела расстрелять, ее мы расстреляли. Группа прикрытия в этой газельке было 2 беттера. Они выскакивают с посадки и давай там расстреливать. У нас там один, слава богу, никого не убил, а парня покалечило. Вадим, позывной казах. Его очень ранило сильно. Беттер пробил ногу сквозное, но это не страшно, а то, что голову ему повредило сильно. Мы его начали искать по посадке там в огородах. Нашли. Слава богу, что был в сознании, но уже чеки не было, и держал в руках РГДшку. Зажатую, он был в сознании. Аккуратненько вытащили забрали на него гранату, слава богу, и в госпиталь его увезли. Был один момент, наши ставили 2 миномета 80-ки, у нас больше не было ничего такого. И выезжали на позиции, Артемовская трасса. Вот эта трасса Дебальцево-Артемовск, туда они выезжали и обстреливали их. Раз обстреляли, второй раз обстреляли. Разведка, видать, плохо сработала, что они начали нас уже вылавливать. И выставили БМП с Туры. Они выехали на то же место, постоянно на том же месте стреляли. Выехали туда газелькой, их там 11 человек было. Выставили эти минометы, отстрелялись. Только начали собираться и пошли эти ПТУры обстреливать их прямой наводкой. Первый ПТУр, получается ракета ПТУра, заряд попадает, а лобовым стеклом, то есть стоял прямо в направлении позиции укропов. За рулем сидел механик Миша, позывной механик Миша, за рулем сидел, а пацаны, знаете, там уже собирались собирать. И этот ПТУр срабатывает, он видит, как летит он увидел этот момент, эту секунду. ПТУр срабатывает по крыше, грузовая газелька, срабатывает, сыграл, то есть он не разрывается, сносит эту крышу, получается такая вот картина. Лобовое стекло остается, боковые стекла, двери, все, а сзади крыши ничего нет, крыша улетела. Но ПТУр и ушел вместе с крышей. Такой взрыв был, разорвался. Я у него спрашиваю, как так? Ты живой остался? Я говорю, так, я вышел, так, открыл дверь и побежал. Он живой остался и прибежал. Мы последнего не верили, пока там пацаны сказали, да, это правда, крыша улетела. Погиб тогда один пацан у нас, позывной Вапела. Фамилия Вапельник, он сам с Алчевска. Все в разбежную. Нас тут тоже по команде подняли. Я тогда уже пересел с КамАЗа на Супермаз. Зенитная установка была трофейная. Мы уже там на трассе до Дебальцево-Перевальска уже подбили технику, уже
поставили ее на кузов самосвала Супермаза, борта обрезали. И я приехал туда, стояли уже, прикрывали их отход оттуда, с того поля. Бегут, там, знаешь, что 11 человек бегут, насчитали 10, где еще 11. Уже начало темнеть, разведку послали. Приползает один разведчик, говорит, да, это стоит там, уже сгоревшее основание, они подбили уже эту газельку, уже все, там. Я близко не мог подползти, но видел ночью с ночным прицелом, я там рассмотрел. Стоит пацан на коленях, черный. Стоит сзади этой газельки, стоит на коленях. Подползти не могу, потому что простреливаются все прямо на чистом поле. Я не подползу. Потом на второй день, когда там они тоже начали с бинокля рассматривать, да, стоит на коленях, только уже весь обгоревший. Какое-то тело стоит черное. И наши минометы стоят по бокам. Проходит, это, по-моему, был сентябрь или октябрь, я точно не помню, еще жарко было. Вышли на ОБСЕ, командиры наши, мы вышли на ОБСЕ, с той стороны, согласовывают время, чтобы забрать тело. Дают команду, все, только дают они как. Гражданская машина должна быть, белый флаг, время 15:30. Меня еще даже удивило, что они так четко, блядь, дают такое время. Я потом понял, почему это время. Приезжаем туда. Хорошо, мне командир роты подсказал, отрежь брезента кусок с собой возьмите, там, что если как тело там загрузить. Приезжаем туда, он стоял на коленях, вот он простоял, и уже последний день он упал. Подходим к нему вот так вот, а у него как холодец, его вот раздуло за 5-6 дней, как холодец. Вот так его, боишься даже проткнуть его, что аккуратненько мы этот брезент его укутали так пожестче, чтобы он хотя бы не рассыпался. И минометы так остались, и приехали. Почему 5:30? Я когда поднимаю голову, именно вот смотрю, я их не вижу. Бьет солнце. Вот они чуть на возвышенности, и я их не вижу вообще. Солнце прямо мне в глаза светит. То есть я хотел посмотреть на них, а я их не видно. Солнце дает блик, и все. Я отворачиваюсь, быстренько все собрали, уехали. Тело это привезли, все. Был прилет у нас в школу рано утром. Это спасибо этому человеку, Валера Крюков, командир роты у нас, позывной Крюк. Я на этом Супермазе, я в нем и спал. У меня там спальник был возле туалета, недалеко от туалета, прямо так вот на выходе мне стояла машина эта. И где-то за день, за два, за три, наверное, он говорит, слушай, перегони свой Супермаз за спортзал. Потому что там Дебальцево в том направлении, не дай бог, что обстрел, хотя бы хоть тебя прикроет спортзал там. Потому что техника у нас такая единственная была, что тяжелого ничего не было, чтобы такую потерять технику еще с зенитной установкой. Я перегоняю туда. И вот рано утром и спал там в этом машине. Утром, где ты спал, все, и утром просыпаюсь, где-то буквально вот за минуту, за две мне сигарета, то что только подкуривать. И слышу такой бух, я тут выскакиваю, а двери уже там мне приоткрытые были. Двери, я уже такой столик нашел специально, чтобы машина высокая, чтобы прыгать. Я с этого столика на стульчик, и тут же у меня рядом как бы полуподвал такой школьный, и там уже накидал тряпок, я уже приготовился ко всему этому. Мне это и помогло. Это прыг-прыг, я уже там. Первый, второй, третий, опять это Василек. Я уже по нему 5 приходов сразу. Там слышу крики, оказывается, что утром рано, смена караула, трое пошли в туалет, на улице туалет, пошли туда, двое выходят уже перекурить возле туалета, третий что-то там замешкался, начал выходить, и вот между ними, буквально 1,5 метра от них, падает 80-ка. Одному отрывает руку, второму в голову там какой-то небольшой осколок, вроде как живой, а третьему тот успел развернуться, его нашпиговало в задницу ведь, тоже этой крошкой, там, галькой всей, камнями. Он живой остался, из этих троих он остался живой. Тому руку оторвало, но он сознание там с ним боролись, не могли его прийти, как успокоить, он в этом шоковом состоянии, кое-как там сделали уколы, оторвало по самое туловище его, там даже не было как перетянуть его, чем. Ну, от потери крови умер. И тот парень кровоизлияния, маленький осколок в голову, тоже, я слышал, что он тоже умер. Все, они по школе начали бомбить. А потом уже была бомбежка, есть тоже такое в интернете, нас приезжали НТВ Новости Россия снимать. «Присяга под обстрелом» называется. Там тоже приехал, и там же снимается и бразилец Рафаэль Лусваргин. Угостили его самогоном немного. Будешь самогон? Говорит, а что это такое? О, давай, залазь, сейчас мы тебя научим. Хорошо разговаривать по-русски. Я еще с ним сфотографировался. Хороший парень такой.